Здравствуйте, друзья! В эфире «Геоэнергетика Инфо». Максим Радайкин. И я, Борис Марсенкевич, всем добрый день. Прибалтика выходит из БРЭЛ и прощается с дешевой электроэнергией из России. Соединившись с европейской системой Вильнюс, Рига и Таллин одновременно отключаются от БРЭЛ. Что данное решение привнесет в жизнь прибалтов? Как это повлияет на энергосистему России и ее аванпост Калининград? Давайте по порядку. Решение о том, что Прибалтика будет выходить из кольца БРЭЛ, было принято совсем недавно, в 2004 году, сразу после вступления могучих республик Прибалтики, ощутимо поднявших мощь Европейского Союза. Небольшая подготовительная работа, всего 20 лет, и вот решение уже принято. На тот момент, когда распался Советский Союз, Объединенная энергосистема Республик Прибалтики входила в так, физически и продолжала дальше входить в Объединенная энергосистема Северо-Запада Союза Советских Социалистических Республик, куда помимо нашей Псковской, Новгородской, Ленинградской областей входила и Белоруссия, и, разумеется, Калининградская область. Дальше было придумано вот это объединение БРЭЛ. Физически ничего не изменилось, но название всем нравилось, подчеркивало независимость Республик Прибалтики от здравого смысла, все было в полном порядке. Работали и работали. Если говорить о соединениях, Нарва и Ивангород, сечение, здесь понятно, что и перетоки шли в обе стороны, Нарский эгресс находится по ту сторону реки Нарова. Напомню, что в свое время это было более чем важным энергетическим узлом. Газификация Ленинграда и области происходила за счет сланцевого газа. У нас журналисты досужие уверяют, что сланцевый газ – это только в Соединенных Штатах. Нет, горючие сланцы, которые при нагреве без доступа воздуха обеспечивали тот самый горючий газ, которого, в общем-то, хватало и для самой Эстонии, и для Ленинграда и области до того момента, пока не начались поставки с Львовской области, где сейчас на месте выработанных месторождений находится крупнейшее подземное хранилище газа в Европе. Такое было время. Между собой они, все три республики энергетически были соединены весьма основательно. Вершиной развития можно считать строительство последней атомной электростанции Советского Союза, я имею в виду Игналинскую атомную электростанцию. Электроэнергии, которую она вырабатывала, хватало для всех трех прибалтийских республик и для Белоруссии в том числе. То есть на тот момент, когда вот этот выход состоялся, все было совершенно замечательно. Если говорить о том, как проходили маршруты линии электропередач, несмотря на прямую границу Белоруссии и Латвии, соединения не было, шло только через Литву. Входы с территории Российской Советской Федеративной Социалистической Республики еще в Псковской области, причем там за счет подстанции электроэнергия уходила как в Эстонию, так и в Латвию, ну и, соответственно, в обратном направлении тоже шла. Соглашение было подписано, действовало оно вот до конца 2024 года. В соответствии с этим договором о выходе из состава кольца БРЭЛ надо предупреждать за полгода, что мы сегодня, собственно говоря, и услышали. Чем была удобна энергосистема Прибалтики для них самих? Порядка 34% генерации в Латвии – это каскад гидроэлектростанции на Даугаве. И, соответственно, это маневренная генерация, позволяющая быстро проходить пиковые нагрузки. Наиболее прочные соединения, наиболее масштабные соединения были с Эстонией, где порядка 80% вырабатываемой электроэнергии давали Нарский эгресс. Это уже север Эстонии, то есть вот совершенно прекрасно себя чувствовали. Дальше состоялось отключение Игналинской атомной электростанции. В 2013 году Эстония отказалась получать электроэнергию из России и предложила ее сама. И в течение следующих 3 лет Эстония действительно была поставщиком электроэнергии в Россию. Был такой эпизод. Связано это было с тем, что, с одной стороны, было серьезное давление со стороны Еврокомиссии о необходимости закрыть Нарский эгресс. Они действительно были построены в конце 60-х, начале 70-х, что уже само по себе достаточно большой срок. Ну и нужно помнить, что такое горючий сланец. Это нечто среднее между бурым углем и нефтью, и торфом.
соответственно, большое количество выбросов всевозможных, большая зольность и так далее. Ответ эстонского правительства – да, мы согласны, но с чем мы останемся? И на субсидии, которые были получены от Еврокомиссии, была построена еще одна электростанция. Новая, свежая, отвечающая всем требованиям. И вот на тот момент, когда традиционно каждую зиму шли поставки электроэнергии из Ленинградской области, Эстония сказала, что ей больше не надо. Достаточно сложный момент был, потому что большую часть электроэнергии в Санкт-Петербурге обеспечивают тепловые электростанции, которые заодно обеспечивали и город тепловой энергией, обогревали Санкт-Петербург. И, соответственно, когда зимой падают температуры, нужно дать больше тепла, у вас появляется больше объем электроэнергии, который традиционно уходил в Эстонию. Сейчас, простите, ну, физически некуда было деть. Ну, сложный был момент, потому что, ну, если не вырабатываешь тепла, город замерзает. Если ты вырабатываешь тепло, возникает вопрос с электроэнергией. Проблему решили достаточно быстро, надо отдать должное. Поработали очень успешно и Россети, которые новое соединение обеспечили с энергосистемой центра. Дальше пошли всевозможные рыночные явления. Энергобиржа Нордел, так, по-моему, называется. Она не евросоюзовская, она европейская. Штаб-квартира в Осло. Напомню, что Норвегия в состав Евросоюза не входит. Там были определенные правила, которым вполне удовлетворяли компанию Интеррао Экспорт, наш государственный монополист по поставкам электроэнергии. Она тоже стала участником этой биржи Нордпул. И все было достаточно аккуратно сделано, пока не начались три волнения вокруг строительства белорусской атомной электростанции, которая крайне не понравилась Литве. При этом Латвия и Эстония на это смотрели совершенно спокойно. После этого начались политические обострения, и намечавшийся был проект строительства прямой линии электропередачи из Белоруссии в Латвию. Вот есть, строилась новая атомная электростанция, новый источник генерации, есть прямая граница, почему бы не воспользоваться, если будет хорошее ценовое предложение. Все это закончилось тем, чем закончилось. В 2022 году и визит Лукашенко в Ригу был сорван по самым разным причинам. В 2020 году, помните все эти три волнения, которые были в Минске тогда. Сейчас решение самостоятельное или принятое под давлением Брюсселя сказать сложно. То, что после отключения Игналинской атомной электростанции Литва стала энергодефицитна, было решено за счет строительства подводного кабеля через Балтийское море в Швецию. Эстония за это время успела построить два подводных кабеля в Финляндию. То есть вот что я до сих пор не могу понять, какой, собственно говоря, из объединенных энергетических систем Европы намерена присоединиться Прибалтика. Дело в том, что Швеция и Финляндия – это объединенная энергосистема севера Европы, Нордел. Линии электропередач воздушные по суше, построенные в Польшу, это УЦТЕ, Объединенная энергосистема Центральной Европы. И опять же, это не Евросоюз, туда входят 34 государства, в том числе все балканские, вместе с Сербией, и Турция там же, то есть вот такая синхронизированная зона. Для Прибалтики вот на последние лет 10, наверное, было придумано новое название БАЛТСУ, Балтийская объединенная энергосистема, соединение Эстонии с Финляндией через ставки постоянного тока, соединение Литвы с Швецией через ставки постоянного тока, соединение Литвы с Польшей через ставки постоянного тока. Как они будут решать у себя эту проблему, сказать сложно, но будет интересно посмотреть, когда все это опубликуют, чисто с технической точки зрения, как этот маневр проводили. Что будет с их ценами, им решать, им виднее. У них есть зеленая генерация, еще какая-то. Гидроэлектростанции никуда не делись, Нарвские ГРЭС по-прежнему работают. Там все эти гонения на Эстонию, давайте вы отключите все и сразу, на момент энергетического кризиса лета 2021 года как бы сошли на нет. Так что, может быть, какие-то варианты там есть. Эстония подумывает о строительстве атомной станции малой мощности. В общем, интересная, насыщенная жизнь. Что касается Калининградской области,
наш форпост, эксклав, по-моему, так это называется. Действительно, были проблемы, была запитана через территорию Литвы, что-то предоставляла Литва, пока была возможность, потом все это исчезло. Транзит остался, Литва не отказывалась от этого вида сотрудничества, а при этом Калининградская область в состав БРЭЛ не входила. Вот, наверное, тот единственный случай, когда действительно нужно сказать большое спасибо Анатолию Чубайсу безо всяких шуток. Это его силами было найдено финансирование для строительства Калининградской ТЭЦ номер один, которая была единственным собственным источником генерации для Калининградской области до 2018 года. В 2018 году одна за другой были открыты 3 газовые электростанции, резервная угольная в 2020 году, в 2019 году начало свою работу подземное хранилище газов в соляных пластах на берегу Балтийского моря, построен регистрационный терминал, построены 2 проекта сжижения природного газа в Ленинградской области, среднетоннажные, Криогаз Высоцк и компрессорная станция Портовая. Специально под те проблемы, которые у Калининграда могут возникнуть, был приобретен СПГ танкер «Маршал Василевский». Работает в 2 режимах. Он способен переливать сжиженный природный газ в виде топлива для тех судов, где он используется в таком виде. Он способен поставлять СПГ, закачивать через регистрационный терминал в новое хранилище. То есть Калининград на день сегодняшний имеет 100% резерва по мощности. Другое дело, как он этими мощностями пользуется, но это, наверное, уже надо кого-то приглашать из Калининградской области, чтобы понять, в связи с чем там закрываются предприятия и переезжают в основную часть России. Не хватает электроэнергии, выставляются такие счета, которые многие одолеть не способны. В том числе знаменитая история с латвийскими шпротами, там в связи с новыми требованиями от Евросоюза, как их правильно коптить и так далее, и так далее. Дальше последовала наша контрэмбарго, запрет на ввоз продуктов питания. Заводом не дали обанкротиться, приехал предприниматель из Калининградской области и выкупил завод в Лиепае, выкупил завод в Риге, аккуратно убрал все оборудование, увез в Калининград. В Калининграде их больше нет, они переехали в материковую часть России. Не хватает электроэнергии, ну, такие вот у нас чудеса бывают в решете. Так что на нас никакого влияния это не оказывает. Белоруссия, которая могла бы испытать какие-то проблемы, потому что проект строительства Белорусской АЭС изначально рассчитывался на то, что будут поставки электроэнергии в Польшу и в Литву. Этот бизнес-проект не состоялся по, опять же, известным причинам. В 2020 году Александр Григорьевич не захотел уходить с поста, и вот поэтому нельзя у него покупать электроэнергию, у него электрон неправильно. Ну, в отличие от России, у Беларуси сохранено в полном составе, так скажем, с полным набором полномочий и обязанностей Министерства ЖКХ, и вдвоем Министерство энергетики и Министерство ЖКХ по вежливой просьбе Александра Григорьевича проблему лишней электроэнергии решили достаточно быстро и просто. В течение полугода был готов проект, как использовать электроэнергию атомных электростанций в ночное время, электрокотлы в многоквартирных домах. Соответственно, за ночь мы получаем тот объем горячей воды, который необходим и на отопительный сезон, и на неотопительный сезон, и все в полном порядке. Так что единственное следствие, которое увидела Беларусь в результате, вот на день сегодняшний, когда работают оба блока белорусской атомной электростанции, спрос, потребность в природном газе упала почти на 5 миллиардов кубометров в год. Так что Белоруссия тоже нельзя отнести к пострадавшим. Калининградская область не пострадала. Город Санкт-Петербург за счет дополнительных перебросок электроэнергии в объединенную энергосистему центра решены. То есть у нас никаких проблем не возникает. Как будет выглядеть суверенная энергетическая жизнь вот этих тигров
Прибалтики, ну, я думаю, что это им самим интереснее, что они будут решать. Борис Леонидович, большое спасибо за комментарий. Будем внимательно следить за тигриными львами Прибалтики. Дорогие друзья, подписывайтесь на Геоэнергетика Инфо в Телеграме, пока YouTube не заблокировали окончательно. Ссылка будет в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект в условиях текущей перетрубации. Спасибо, до новых встреч. Всем спасибо за внимание, всем всего доброго.